Кубок губернатора Челябинской области – это мини-чемпионат России. Это площадка для того, чтобы посмотреть свои силы и поработать над ошибками. Хороший турнир, сюда приезжают подготовленные бойцы, все опытные, все достойные. Здесь обширная публика представлена других регионов. Здесь можно посражаться и проверить себя, готов ли я, в частности, и другие ребята к чемпионату России.